Следующий магазин для выбора мебели называется Furniture Expo. Мы здесь никогда не были и хотим посмотреть, что здесь. Выглядит очень даже интересно. И вот я вошла в магазин. Видимо, он очень contemporary. Здесь вот видите обшарпанные часы. Нет, это не часы, я думала часы. Такой вот сервантик. Давайте посмотрим, что здесь есть. Вот такой вот стол. Очень contemporary store. Вот Винни очень нравится такой стол, такие магазины. Мы смотрим. Look, baby, look what I see. Вот посмотрите, вы посмотрите, какой половичок-то, а мы такой как раз и ищем. Пожалуйста, вам еще один стол. Вот такие столы мы и искали. О, божечки, куда же мы попали, в какую красоту. Посмотрите, ой, какие часы красивые. Вот это вот contemporary style. То есть все вот такое необычное, интересное, угловатое, стеклянное. Там, по-моему, детская все, да, это детская почти что мебель. Ну, не вся, конечно, вот там, я смотрю, диваны есть. Детских кроваток много. Там вот бедрумы. Боже. Я даже не смогла уже удержаться, пошла одна, пока Винни там с ней разговаривает. Пойду посмотрю. Ой, вы посмотрите, сколько всего. Но мебель мы купим, которую мы выбрали вчера в Ashley Furniture Store. То есть мы сейчас ее будем покупать. Так вот. Интересно. Здесь матрасы. Не заблудиться бы мне в этом магазине-то. Что я вышла опять, не знаю где. Видите, как сделаны такие панели, как будто книги. Просто панель. Вот такие панели сделаны. Кстати, так похоже, правда, на книги. Как будто настоящие. Угу. А вот здесь Винни. Смотрите, какой красивый диван. Yeah, go sit on it. I told you this place was contemporary. Look at this. That's nice too. Yeah. Смотрите, какой красивый стол. Oh, that's really nice. Oh, that's awesome. That is nice, baby. Oh, that is nice. I wish they have not red, maybe like brown chairs. Still, that is still. We can ask what chairs color they have. See if these chairs, you gotta figure they gotta be strong too, because these don't look too strong. No? They're comfy. Yeah, Comfortable? comfy. Yeah. That is really cool. Yeah. That's really nice. I love it. I like it too. Yep. Очень интересно, кстати, мебель. Очень интересно. Наверное, это, вот знаете, похоже немножко на Икею. Я, правда, в Икее-то не была ни разу, но мне кажется, в Икее вот типа такой мебели. Очень contemporary. You like that? Yeah. Look at different. Look at this rug. Look at the different style. All these you can have. Yeah. В стиле ножек у стола вы можете выбрать все что угодно. Look if it's rugs. Look if they have rugs here. Вот Винни только что сидел. Can you sit? I can look. Oh, look at that. That's pretty cool. Yeah, I too. see that, yeah. Винни говорит, очень удобное кресло. Oh, yeah, this is nice. So you can go around. This is like for watching TV. You go around. Yeah. Yeah. It's very easy to. 3,000 this chair. 3,100, That's 3,200. They could have that. Yeah.
Такая вот цена. А было 4000. Это очень дорогой магазин, конечно, и очень contemporary. Это для дачи миллионеров, наверное, мебель. Знаете, иметь городок, иметь домик на океане и иметь вот такой вот мебель contemporary. Look at this clock. Is that cool? That is really cool. Yeah. Look, the lamp's right above it. $1,600 clock like that. Just in time. Yeah. Lighting for you. Посмотрите, какой стол интересный тоже, состоящий из деревянных кубиков. Что только ведь не придумывает, да? Обалдеть просто. Вроде как думаешь, посмотришь на такие кубики, что из них сделать? А можно сделать красивый стол и продать его за $2000. Вот так вот. Плотники, занимайтесь. Видите, какие столики интересные. $5.99. Видите, какие столы. Боже. Как будто вообще кто-то чего-то тут не стер, как будто краска какая-то, кошмар. Вот такие вот столы. Видите, вот Entertainment Center называется. Sold. Кто-то уже купил. Стенка Альфа. Все помнят стенку Альфа, наверное, да? Вот еще одна. Стенка Альфа. А столы-то какие, божечки. Девочки, мальчики, ну, в деревне у нас такие выкидывали на помойку, а они продают аж за $900, по скидке причем. Был 1300, стал 900. Миленькие мои, да что же это? Не понимаю я, наверное, ничего. Такими вот уголками железными, неотесанными все отделано. Вот такой вот ростик. Растик называется. Не знаю, не нравится мне. Это не мой стиль, это точно. А это что за чудо? Чудо-юдо. 2100. Винни говорит, я такой же сделаю, склепаю, что продать могу, значит. Ну, не понимаем мы. Ну, не понимаем мы растик. Хотя, говорят, очень модно сейчас. Вы посмотрите, какой стол. Стол — это половина крыла самолета, но не это самое интересное. Вы посмотрите вот на этот fireplace. Посмотрите на него. И самое интересное то, что я могу вот так руку положить, и оно не горячее. Вы знаете почему? Потому что здесь свет и пар одновременно. И сделан как огонь. Свет и пар. Представляете, как классно? Вот это вот идея. Винни вот сидит у меня и смотрит и говорит, давай покупай такое. Винни, you like that, right? Oh yeah, that's pretty cool. Yep. That would be nice because we need something like that to put Yeah. our stuff. Or we need a new. Я сижу вот на ковре, и я просто балдею, смотря вот на это вот чудо. Чудо. Вот так вот поставите в living room и на него телевизор. Просто супер. Винни прям не может оторваться от этого fireplace. Вот цена его $2000. Знаю, что дорого, да, дорого, но очень красиво. И оригинально, главное. Винни, put her there, your hand. Isn't that cool? Yeah. So you got to put water in it. Yeah, water. Вы туда льете воду, и оно испаряется. That is really cool. И свет делает это в виде огня. $2,000. Yep, $2000. It's a lot. Такой вот. Ну, здесь, конечно, очень все дорого. That's really awesome. Yep. Видите, какие столики интересные. Яйца руку.
It's a lot of stuff like very interesting, right? Like this table. Look at this. Looks like a Посмотрите, ржавое железо. Просто вот нас там самым настоящим образом ржавое. И вот такой вот столик, и вроде как сделали, и интересно. Да люди в деревнях такие делают, и очень даже они оказываются хорошие, модные. Yeah, look at that. You put that in your dining room, the people say, yeah. It looks you like don't have no money no what more? It looks like a shithouse door off a tuna boat. My God. Люди скажут, у вас что, денег уже совсем нет, что такой стол поставили? Doesn't it? Кошмар вообще. Вы представляете? А стол-то стоит, наверное, 1003 такой. Нет, вру, $900. Но все равно это же очень много. Вот такие вот стулья поставь. Скажут, вы что, издеваетесь над нами? Новоселье отмечаете вот так. With the high bar Yeah. stools. It's rustic, what we see before. Yeah. I don't like rustic. No. See, that's what I like. See? Видите, как композиция? You like green. Кожаная мебель. You like green. Yeah, but it's very good. See, yellow and green together. And that. Look very nice. I like those. I really like that table. Too bad it's $2,000. Kind of Yeah. that's crazy. But this is $2,000 too. Yep. They have some really nice stuff. Very nice stuff. Really nice. Really Look at nice. that, the clock. They turn. Смотрите, какие часы. Суперские. Так вот переворачиваем. И все, пошло время. Вот такие вот часы, $1800. Очень интересные. Hourglass. А? Hourglass. Я 1 час. Видите, песочек идет. Такие вот. Oh, you can do like this. Yep. That's cool. Interesting, huh? Yeah, very. I love that thing. So let's go buy our bedroom set. I really love that. Посмотрите, кожа висит везде, кожа. Все это сделано из натуральной кожи. И вот показано везде вот эти вот куски кожи. You ready? Yeah. I'm ready, let's go. Look at that watches, like clocks, very cool. Yeah. Какие часы здесь. Обалденные. I like clocks like that. Look, they have it on TV. What they have on TV? Look at that furniture for watch TV. Это все для того, чтобы смотреть телевизор. Вот это вот столб, на котором мы думаем, что мы, может быть, его купим. Вине очень он понравился. У него там 6, по-моему, 6 стульев и стол. Вине нравится этот вот стол, не знаю. Не знаю. Ну вот посмотрим. Вот такой вот стол. Вот так вот он смотрится. Where's your picture set up? Этот стол. Yeah, she got Итак, мы с Винюшей купили. Baby, what did we buy with you? $6,000 worth of furniture. Yeah, but we get how many percent off? 30%. Нам дали 30% скидку. Мы купили все за кэш. $9,000 down to $6,000. Yes. And мы купили шикарный себе bedroom. Very nice bedroom. Oh, yeah, very nice. Awesome. And мы купили такой диванчик и кресло в наш порч. Голубого цвета. Очень красивый. Yep. Yep. Here it is. So it's very good. 6,000 right there. Don't lose it. Okay. Let's go. Пойдем отмечать немножко, покушать, потому что мы очень проголодались. Are you tired, baby? Are you hungry? I'm hungry. Go celebrate. Go celebrate. Мы пришли с Винюшей в ресторанчик, называется он Макарони Грилл. Очень приятный ресторанчик, итальянский. Здесь вот готовят все при тебе, если хочешь, смотри.
Кухонка такая. Здесь огромное меню. Итак, вот нас сейчас поведут за столик. Мы с Любой здесь как-то делали видео, мы с Любой здесь сидели. Итак, мы идем. Попросила я, чтобы нас посадили на диванчики. Я очень люблю сидеть на диванчиках. Вот здесь будем мы сидеть. Вот это вот такие меню интересные, красивые. Baby, how would you like to switch? Because I'm right on top. Switch? I'm right on Okay, top. we can switch. A little bit close. Он поменяли сиденье, потому что вот тут очень узкое сиденье такое. И Винни говорит, что его неудобно. И вот так вот такой вот ресторанчик. Сейчас мы будем кушать. Очень приятный, очень красивый ресторанчик. Называется он Макарони Грилл. В этом ресторане салфетки бумажные. Сейчас я вам покажу. Good, how you doing? Вот девушка, которую надо было сегодня обслуживать. Hello, how are you? Good. How are you doing? Good, good. Here is $8 for 5 ounce and $12 for 8 ounce. And how much was this one? $6 the glass. And how much for the 8 ounce? The 8 ounce on Merlot. No, on this one. Oh, it's all the same 6 ounces. But if you get in the Italian cup, I'm allowed. I like. Винни пробует вино. How is it? Yeah, that's not bad at all. Yeah, You like it? Дают попробовать сначала, а And потом it's part of the honor system, so we can leave the дают bottle нам here. маслице, and you маслице can pour it с, to your mouth. с перцем. Bad to do with Are you me. И sure? хлебушек подают вначале. Basically, we just leave the bottle, and you can ask me to pour. You Вы посмотрите, какой стакан Винни дали. Как в России раньше стаканчики были. Она пишет свое имя наоборот, чтобы мы видели ее имя. Они все научены писать Элейна? имена наоборот. Элейна. Элейна. Они все научены писать сверху вниз want me to свои keep имена. this, or do you want to look at it? This is all of our new options on the menu. Meal options? The new one. Итак, здесь у нас можно рисовать. Нам дают карандаши, и мы рисуем все, что хотим. Что я вам нарисую? Я вам нарисую девчонку. Сейчас нарисуем. Попробую. Я ведь еще держу одновременно. Вот такие вот карикатурные девчонки, я все время как бы рисовала их. Такая вот с сережечками, с волосами. Вот такая девчонка нарисована смешная. Еще нарисую мужчину сейчас для вас. Так, как бы мне нарисовать его, чтобы показать вам, я одновременно рисую и такого дяденьку с бородой нарисуем. Вот в такой кепочке нарисуем его с долларом. Ухо нарисуем, тоже сережку ему нарисуем, да? Такой вот он будет лохматый у нас. Я не знаю, ну в общем, просто так рисунок для вас. Нарисуем. Не знаю, видно, не видно здесь чего. Такого вот дядечка. Бутылки здесь мешают нам. Вот. Дядечка и тетечка от Натальи Квик для вас. Нарисую я вам еще розочку. Chicken scallopini. That's it. What are you gonna have? I don't know. I'm gonna draw. It's very hard to hold and drawing at the same time. О, розочка для вас, мои дорогие и любимые мальчики и девочки.
Okay, cheers for our furniture. Cheers. We're gonna have beautiful furniture, beautiful house, baby, right? Вы посмотрите на мой стол. Как будто я ребенок. Все изрисовала. I'm like a child. Draw everywhere, right? Yeah. We're gonna switch and I'm gonna draw on your side. No, Why? because I like it nice and clean. I'm gonna draw on your side now. No, that's my side. That's your side. This is my side. See? No, no, no. О, посмотрите, как не дает еще рисовать так. Вот нам принесли, мне принесли баклажаны под сыром, очень вкусные. А Вине принесли курицу. What name of your dish? Chicken scallopini. Chicken scallopini. Очень вкусненько. Хлебушек. Мое винцо все еще стоит. И вот, пожалуйста, eggplant пармезан.